Здравствуйте, люди мои дорогие! Вот-вот начнется церемония спуска на воду вот этих двух замечательных грачонков. Также будут песни, танцы, пляски и поздравления заводчан. Смотрите наш канал, не переключайтесь, ставьте лайки. Ваша Виктория Корабеловна. Добрый день, уважаемые товарищи, дорогие корабелы! Сегодня замечательный день для военно-морского флота. В преддверии нашего праздника мы спускаем на воду два противодиверсионных катера проекта 21980. Катера этого проекта построены на Зеленодольском заводе, а их завод построил уже 10 единиц. Несут боевые задачи, выполняют по обеспечению безопасности различных мероприятий, по освещению обстановки надводной, подводной, на Балтийском флоте, Черноморском флоте и Каспийской флотилии. От имени главнокомандующего военно-морским флотом адмирала Евменова Николая Анатольевича поздравляю вас с этим замечательным событием. В наше непростое социально-экономическое и политическое время завод продолжает работать, продолжает выпускать такие замечательные изделия, которые охраняют рубежи нашей Родины. Вы молодцы. Всех с этим событием поздравляю еще раз. Спасибо. Добрый день, уважаемые дорогие заводчане, горьковчане. Добрый день, дорогие гости. От лица судостроительной корпорации «Акбарс», от имени генерального директора Мистахова Рената Скандеровича поздравляю вас со знаменательным событием, спуском на воду двух серийных заказов проекта 21980. Сегодняшняя церемония проходит в преддверии самого, наверное, основного для нас с вами праздника – Дня военно-морского флота. Желаю вам здоровья, благополучия в наше непростое время, дальнейших успехов, развития. И все пусть корабли, которые строятся на заводе имени Горького, с гордостью проходят все штормы и выходят только победителями. С праздником вас! Добрый день, уважаемые коллеги! Разрешите поздравить вас с праздничной неделей. А неделя действительно праздничная. На этой неделе мы отмечали Курбан-Байрам, праздновали открытие и освящение собора иконы Казанской Божьей Матери. Сегодня мы с вами спускаем два красавца ПРДК «Грачонок», 11 и 12 в серии. Ну и, конечно же, с нашим замечательным праздником, Днем военно-морского флота, который будем праздновать последнее воскресенье июля, 25 июля.